Здравствуйте, меня зовут Коробейникова Наталья Михайловна, я врач-отолеринголог-сомнолог. Мой стаж работы около 25 лет, из них 4,5 года я занимаюсь сомнологией. Сегодня мы с вами поговорим о такой проблеме, как храп. Не все пациенты понимают, чем опасен храп, что есть храп осложненный, что есть храп неосложненный, в чем у них отличие и в чем опасности. У нас поступило несколько вопросов, на которые я сегодня постараюсь ответить. Частый самый вопрос вообще, что такое храп, откуда он берется, откуда он возникает. Так скажу, что храп – это звуковой феномен, который происходит при прохождении потока воздуха через суженные дыхательные пути. Храп, он бывает осложненный и неосложненный. Что такое неосложненный храп? Неосложненный храп – это когда воздух спокойно проходит через немного суженные дыхательные пути и получает препятствия, например, когда увеличены небные миндалины, когда немножко увеличенный небный язычок, но не происходит полное слипание дыхательных путей. Когда же поток воздуха получает препятствие в виде полного слипания дыхательных путей, то происходит остановка дыхания, так называемая апноэ. Вот это и есть осложненный храп. Вот это храп, который несет опасность для человека в виде развития различных таких заболеваний грозных, сердечно-сосудистых, дыхательных, эндокринных заболеваний, нарушение импотенции, ну и мы боимся уже таких грозных осложнений, как инсульт, инфаркт, внезапная смерть во сне. Возникновение храпа самую большую роль играет, я бы сказала, на первом месте это лишний вес. Затем частая причина храпа – это возраст пациента. Вот это две самые основные причины, но нельзя исключить, что возникновение храпа играют изменения, какие-то аномалии со стороны носоглотки. Обязательно при осмотре пациента мы обращаем на это внимание. Нет ли у пациента искривленной носовой перегородки? Нет ли каких-то патологических состояний, хронических воспалений, гайморитов, аллергических ринитов, вазомоторных ринитов, медикаментозных ринитов? Не увеличены ли у него небные миндалины? Не увеличен ли небный язычок? И нет ли патологии со стороны гортани? Смотрим на строение нижней челюсти. Это тоже имеет большую роль при возникновении храпа. При храпе у детей в первую очередь обращаем внимание на наличие увеличенных аденоидов или гипертрофированных небных миндалин. Каждый, думаю, человек знает таких людей. Наверное, в каждой семье есть храпун, но не каждый знает и сам понимает, что храп несет опасность. И часто такие пациенты попадают не к врачу-сомнологу, а к врачу-кардиологу, эндокринологу, диетологу, психиатру уже с осложнениями. Поэтому, если есть человек в семье, который храпит, рекомендуем сначала обратиться к врачу-сомнологу, особенно при наличии уже сказанных осложнений. При обращении мы, конечно, проведем полный осмотр со стороны носоглотки, оценим, конечно, общее состояние пациента, посмотрим, есть ли там лишний вес, какие-то сопутствующие заболевания, конечно, это все проговорим, нет ли там повышенного артериального давления, аритмий, каких-то нарушений со стороны нервной системы, повышенной сонливости, раздражительности, может у пациента уже есть депрессия, такое очень часто тоже бывает при нарушении сна. И проведем диагностику. Для диагностики храпа и для выявления осложнений существует специальная диагностическая аппаратура. Для этого мы пациента приглашаем к нам в клинику, оденем специальный аппарат, который покажет, есть ли у человека храп, есть ли у него остановки дыхания во сне, сколько остановок дыхания и какая их длительность, как происходит насыщение крови кислородом, какая частота сердечных сокращений. Все это нам четко выдаст аппарат, и мы потом с пациентом все обсудим и определим тактику дальнейшего лечения. И обязательно аппарат нам выдаст индекс апноэ-гипопноэ, по которому мы определим степени апноэ. И всего 3. Самое тяжелое – это 3-я степень. Но от этого будет уже зависеть дальнейшее лечение пациента.
При диагностике очень часто выявляется большая степень остановок дыхания во сне, больше 30, это уже тяжелая степень. У нас были такие пациенты, у которых остановки дыхания были и 80, и 90. Это практически человек уже не спит. Получается, если человек примерно спит 7-8 часов, то с остановками дыхания больше половины ночи у него не спит мозг, у него страдают все органы и системы за счет того, что низкое поступление кислорода ко всем органам и системам. И отсюда возникают очень грозные, опасные для жизни осложнения. Если мы выявляем высокую степень апноэ, то есть осложненного храпа, то, как правило, у таких людей возникает спонтанная сонливость в течение дня. Человек привыкает к этой сонливости, что он даже на нее не обращает внимания. Он не считает, что это патология. Он может заснуть в любом месте, где-то там на работе, на заседании, на каких-то, в кино. Некоторые даже есть случаи там на собственных свадьбах засыпают, когда снимается где-то на телевидении. В общем, человек таким образом может негативно прославиться. И вот эти вот спонтанные засыпания приводят к тому, что со временем человек становится просто невыносим для семьи. Он становится раздражительным, агрессивным даже порой. И в конце концов это может привести к серьезным заболеваниям нервной системы, вплоть до депрессии, когда человека вообще ничего не радует в жизни. Очень часто храп и остановки дыхания во сне приводят к проблемам в личной жизни. У таких людей очень рано развивается импотенция, к сожалению. Уже в молодом возрасте, даже после 30-40 лет, основная причина разводов может быть как раз вот эта вот импотенция. Пример в Англии – это обоснованная причина развода. Храп, импотенция. В 10% случаев по статистике встречается. При апное часто происходят очень серьезные изменения в организме человека. Если мы говорим об импотенции, то когда идет остановка дыхания во сне, происходит гипоксия всех органов и систем. Страдает очень нервная система, страдает нервная регуляция определенных отделов головного мозга, страдает выработка определенных гормонов, которые отвечают за выработку тестостерона у мужчин. Снижается уровень тестостерона. Это приведет к дальнейшему к импотенции и снижению либидо. Одной из частых причин храпа является лишний вес. Но замечено, что вот эти люди с лишним весом и при наличии апноэ вес кинуть не могут. Это связано с тем, что во время остановки дыхания во сне снижается уровень соматотропного гормона. А он как раз отвечает за перераспределение жира из депо и перевода его в мышечную массу. То есть возникает так называемый замкнутый круг. Есть лишний вес, есть апноэ и невозможность снизить вес. При тяжелой степени нужны специальные лечения, но это мы уже определим при личной встрече с пациентом. Когда к нам пациент приходит на осмотр, после того, как мы проведем исследование, мы с ним определяем, какое проводить дальнейшее лечение. При неосложненном храпе, апноэ или апноэ первой степени, можно проводить так называемое консервативное лечение или оперативное при необходимости. Существует несколько способов лечения при неосложненном храпе. Первое я бы выделила — это позиционное лечение, когда пациенту предлагается попробовать спать на ортопедической подушке или изменить положение тела таким образом, чтобы приподнять головной конец кровати. При этом пройдет при распределении, во-первых, жидкости, отток жидкости от глотки носоглотки, спадет отток и расширятся дыхательные пути, и будет меньше западать корень языка, и тоже это благоприятно скажется на уменьшении храпа. Затем можно предложить, если человек, например, спит на спине, то спать попробовать на боку. Всегда храп на спине, он более выражен, чем на боку. Если не получается, если у человека привычка постоянно спать на спине, то мы даже предлагаем такие методы, как использовать различные мячики, кубики, пришить специальный карман на футболочку или на пижаму и туда ставить вот
этот кубик. И когда человек попытается перевернуться на спину, у него постепенно будет вырабатываться условный рефлекс спать на боку. При неосложненном храпе это также помогает. Существуют специальные приспособления носоротовые, которые особенно эффективны, если у пациента есть изменение со стороны нижней челюсти. Когда нижняя челюсть смещена назад или она маленькая, то предлагают специальные капы, которые можно изготовить у стоматологов индивидуальные. И есть капы, которые не требуют больших затрат. Это термолюбильные капы, которые легко устанавливаются и которые можно использовать в качестве даже диагностики. Следующие методы лечения: есть различные браслеты, которые одеваются во время сна. При неосложненном храпе в качестве такой легкого пробуждения их можно использовать, но, как правило, показывают, что если человек одевает эти браслеты, его постоянно будет мелкими такими токами легкими, и получается, что человек не может всю ночь спать. То есть не всегда это эффективно. Поэтому это не обязательный такой метод. Также существуют различные расширители для носа, там полоски специальные. Но тоже я не очень рекомендую их использовать, потому что в этом случае уже понятно, что есть какая-то патология со стороны носа, там, перегородки носа. Лучше обратиться к врачу. Очень часто пациенты обращаются в аптеки, покупают различные капли, которые потом они приходят, рассказывают, им не помогают. В некоторых случаях они могут помочь, если есть, например, сухость носа, потому что их действие в основном связано, что они увлажняют, уменьшают сухость носа за счет того, что там есть какие-то различные масла, которые оказывают увлажняющее действие или рефлекторное. Но, как правило, это бесполезная трата средств, большого эффекта они не оказывают или оказывают эффект, когда, например, у человека насморк на какой-то небольшой период действия. Если уже у пациента какая-то серьезная, конечно, проблема со стороны носоглотки, при неосложненном храпе или храпе первой, начальной, второй степени мы проводим оперативное лечение, исправляем искривленные носовые перегородки, вазотомии, если увеличены носовые раковины, при гипертрофии аденоидной ткани, при гипертрофии небных миндалин. Это очень эффективный способ. Часто встречается у детей именно тоже храп с остановками дыхания во сне. Родители отмечают, что сидят и караулят у кровати, будет ребенка, что у него произошла остановка дыхания. При храпе у детей мы просим родителей, конечно, сразу обращаться к врачу, и если требуется оперативное лечение, обязательно его проводить, потому что растущий организм, и если идет хроническая гипоксия, страдает, во-первых, нервное развитие детей, у них уменьшается количество соматотропного гормона, он может отставать и в физическом развитии, и в умственном развитии. Если ребенок уже перед школой, то у него могут быть проблемы с учебой, запоминанием материала страдает. Если есть увеличенная аденоид, там часто бывает нераспознанное снижение слуха. Такие дети не дослышат какие-то звуки, у них страдает письмо. И могут оказаться на лечении у неврологов, которые назначают им ошибочное, неправильное лечение, а основная причина оказывается от аденоида. А начинается чаще всего именно с храпа. Поэтому на это тоже надо обратить внимание. Каждый человек знает, что такое храп. Но не каждый знает, что храп может приводить к серьезным осложнениям, таким как сердечно-сосудистые заболевания, эндокринные заболевания, бронхолегочные заболевания, обменные процессы. И часто такие пациенты обращаются к другим специалистам, когда уже возникли грозные и серьезные осложнения. Поэтому, если у вас в семье или родственники, или дети есть с храпом, если вы замечаете, что есть остановки дыхания во сне, прямо незамедлительно обращайтесь к врачу. Мы проведем полное обследование, проведем диагностику и дадим уже рекомендации на основании анамнеза и лабораторных инструментальных исследований. Меня очень часто спрашивают, в чем отличие женского и мужского храпа. В принципе, отличия большого нет. Единственное, что женщины реже обращаются к врачу, стесняются этого, считают, что это патология в основном мужской части населения. Но в последнее время, к счастью, на осмотры стали приходить женщины. Может быть, это связано с тем, что в сети появилось больше информации про храп, что храп можно контролировать,
контролировать, храп можно лечить. У женщин храп в основном связан с лишним весом. Это вот основная причина. Ну, естественно, какие-то особенности со стороны носа, глотки тоже имеют место быть. И чаще все-таки женщины страдают от храпа, когда у них начинается климакс. В это время происходит также снижение женских гормонов, снижается тонус со стороны мышц, очень сильно выражен может быть. Снижается увлажнение слизистых оболочек со стороны носоглотки. И как раз в этот период женщина подвержена развитию храпа. Когда женщина приходит к нам на консультацию, мы обсуждаем с ней все моменты. Начинаем с осмотра также лор-органов, собираем анамнез и рассматриваем все особенности женского организма, особенно если это уже период менопаузы. Успокаиваем, во-первых, женщину. Но я хочу сказать, что все-таки женщины, они более ответственно относятся к своему здоровью. Легче воспринимают вот эту информацию по лечению, даже если требуется уже СИПАП-терапия, это которая используется при тяжелой степени храпа, более ответственно к этому относится. Может быть, это связано с тем, что женщина больше ответственна в семье за семью, за детей, за мужа, очень волнуется за красоту, чтобы сохранить ее больше, за свое женское здоровье. Часто женщины к нам обращаются с проблемой храпа тогда, когда уже есть проблемы в семье, когда муж уходит спать в другую комнату, когда он раздражен, когда он делает замечания женщине. Когда спит мужчина, это более привычно. Население к этому относится более терпимо. Когда начинает храпеть женщина со стороны мужской части населения, конечно, больше проблем появляется. Сама женщина часто, когда храпит, замечает, что что-то с ней происходит. Ей не нравится, что у нее по утрам отеки на лице, что у нее такой несвежий вид, что она перестает нравиться семье, что замечает, что не очень хорошо она выглядит муж, дети. И это все ее подталкивает обратиться к врачу.